Здравствуйте, мы на канале Стрим. Сейчас мы будем проходить испытания. Сейчас вот здесь будет оружие. За автомат пострелял. Все, хватит. Это что я слышу? И все. Сейчас мы будем. Хорошо, хочу. Сейчас покажем. Ух ты. Какой? Блядь. Это хорошо, блядь, видел. О. Фу. А лучше пистолетик возьму с пистолетиком. Хорошо. Леды. О. Да не успел уже половинку выбила. Ого.
На. На, блин. И это может... На, блин. Так, смотри, сколько сейчас начну. Командную. Начнем. Вы, наверное, смотрели канал Крипс. Там мой друг. В этом канале и я хочу пополнить чем-то. Еще я не вчера скачал, но я плохо играю. Куда найти его, мне подскажите. Сюда? Нет. Где они? Все помню. Я помню, что я не падал. Что-то переросло. Сейчас мы покажем. Повезу. Я уже убил. Что такое? Сейчас за этим пойду. Подожди. Куда ходишь? А? Ты не конец. Ух ты. Сейчас им покажу. Если это свет. Да, наверное. Все, это место я запомнил. Нет. Хорошо, я все купил. Скрип. Еще мой канал называется Скрип. Если вы смотрите, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Потом я буду выпускать дальше видео. Если скажите, может, я не тот. Я в шоке. Сейчас я убью. Так, выходи сюда.
на поединок. Наверное, смотрели там клипс. Что за ура, стреляю. Пошел. Что за скачивайте. Да. Скачивайте паук. И на этом все. До свидания.